Вот, это вот Зестра уже. Зестра уже. Там-то думаешь, мне? Женщина, там не фургованно. To idzie. Шосы, бо тебе размахи. Но паковываешь не люд. Thank you.
Не страшно, не страшно. Трохи за дуги, не? Ні, тут ще сам. Так, 60. 60. Передалась, что у меня 19. Де могли би пуститься? Właśnie przez to, że byłem ostrożniejszy, wyjebałem, bo przez to pizdę, merco, pa. Jakoś to nie.